Ливерпуль готовит 150 миллионов на трансфер звезды немецкого футбола. Атакующий полузащитник немецкого Байера Флориан Виртц покинет нынешний клуб после завершения текущего сезона. Главным претендентом на 22-летнего футболиста является мюнхенская Бавария, однако ей придется выдержать конкуренцию со стороны английского клуба. Журналист Кристиан Фальк сообщил, что генеральный директор Ливерпуля Майкл Эдвардс вылетел в американский Бостон, где должен встретиться с руководителями клуба. Стороны планируют обговорить трансферный бюджет, который позволит подписать Виртца и перехватить его у Баварии. Английский клуб готов отдать 150 миллионов евро Байеру и убедить полузащитника присоединиться к Ливерпулю. Сам игрок, несмотря на договоренности с Баварией, готов перейти в Ливерпуль. Реал планирует подписать игрока, которым интересовалась Барселона. Реал рассматривает возможность подписания вингера Атлетико Ника Уильямса, сообщает Марка. В мадридском клубе серьезно рассматривают возможность подписания 22-летнего испанского футболиста. Реалу нравится профиль футболиста. Молодой взрывной игрок с большим медийным влиянием, а также значительным спортивным и коммерческим потенциалом. Кроме того, испанское гражданство добавляет ему ценности для мадридского клуба. Сливочные также оценивают влияние этого трансфера, учитывая интерес Барселоны к подписанию испанского вингера. Для подписания футболиста Атлетико мадридскому клубу понадобится выплатить клаусулу за игрока в размере 58 миллионов евро. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами. Арсенал Лондон начал переговоры по трансферу игрока Реала. Арсенал рассматривает возможность подписания вингера Реала Родриго, сообщает журналист Sky Sport Германии Флориан Плеттенберг на своей странице в Твиттере. Лондонский клуб уже начал работу над подписанием 24-летнего бразильского футболиста. По данным источника, сейчас уже начались переговоры о возможном подписании игрока. Сам Родриго является одним из потенциальных кандидатов на возможный уход из мадридского клуба. Напомним, ранее была информация от испанской газеты «Марка», что Родриго больше не хочет играть за Реал. Потенциальная сделка по подписанию бразильца считается сложной, но канониры рассматривают все возможные варианты для осуществления трансфера. Роналду может перейти в африканский клуб. Форвард Аль-Насра Криштиану Роналду может перейти в марокканский Видат, пишет Марка. Саудовский клуб идет четвертым в таблице Про Лиги и, скорее всего, не попадет в Азиатскую лигу чемпионов в следующем сезоне, поэтому 40-летний Роналду может покинуть Аль-Наср. В свою очередь, Видат сыграет на клубном чемпионате мира 2025 года, поэтому хочет пригласить Криштиану ради спортивной и социальной мотивации. В настоящее время команда идет третьей в таблице чемпионата Марокко и отстает на 13 баллов от первого места. Звезда Ман-Сити, которая покидает клуб, получила два предложения о своем будущем. По информации инсайдера Фабрицио Романо, у хавбека Кевина Де Брюйне, который покидает состав Манчестер Сити, на руках два конкретных предложения. Наполи предложил игроку выгодный контракт и готов оперативно все подписать, если бельгийский футболист даст свое согласие. Кроме того, еще с апреля у Де Брюйне есть предложение от клуба МЛС Chicago Fire. Сообщается, что Кевин примет решение в ближайшее время. Челси готовится к активной летней трансферной кампании в преддверии игры в Лиге чемпионов. Челси хочет сделать новые подписания в летнее трансферное окно, сообщает инсайдер Николас Кира. Лондонцы планируют оформить трансферы центрального защитника, левого вингера и нападающего. В клубе считают, что команде не хватает лидера в обороне после ухода Тиаго Силвы. То же самое касается и нападающего, где Джексон Мартинес не впечатляет своей стабильностью, а Нкунку покинет клуб летом. Слева же Челси хочет добавить конкуренции в состав, учитывая дисквалификацию Михаила Мудрика, который не будет помощником лондонцам ближайшие пару лет.
Нападающий Реал Мадрида пропустит клубный чемпионат мира. Нападающий Реала Эндрик получил повреждение подколенного сухожилия правой ноги, сообщает пресс-служба клуба. Испанский журналист Хосе Луис Санчес добавляет, что 18-летний бразилец травмировался во втором тайме 37-го тура Ла Лиги против Севильи и пропустит клубный чемпионат мира. Отметим, что в текущем сезоне Эндрик забил 7 голов в 37 поединках. Несовершеннолетний игрок Барселоны станет самым высокооплачиваемым футболистом Европы. Вингер Барселоны Ламин Ямаль близок к продлению контракта, сообщил журналист Рамон Альварес де Мон в своем твиттере. Отмечено, что его новая чистая зарплата составит 20 миллионов евро в год. Стороны обсуждают срок нового контракта. Он может быть рассчитан до 2030 или 2031 года. Также указано, что условия могут быть пересмотрены через год в зависимости от выступлений команды. Сейчас самую высокую зарплату в составе каталонцев получает форвард Роберт Левандовский – около 13 миллионов евро в год чистыми. Алонсо после провального сезона решил выгнать 3 игроков Реала. Испанский тренер Хаби Алонсо готовится возглавить мадридский Реал. Официально о сотрудничестве должно быть объявлено 1 июня. По информации испанских СМИ, Алонсо решил начать в Реале большую перестройку. Будущий наставник мадридского клуба решил, что Реал должны покинуть 3 защитника – Ферлан Менди, Хесус Вальехо и Фран Гарсия. Кроме этого, мадридский клуб может покинуть Лукас Васкес, Родриго и Лука Модрич. Нуньес согласился перейти в Атлетико Мадрид. Атлетико активно работает над усилением состава в преддверии нового сезона, и одним из главных кандидатов на подписание стал нападающий Ливерпуля Дарвин Нуньес. В связи с возможным уходом Анхеля Корреа и сменой роли Антуана Гризманна, мадридский клуб ищет нового лидера в атакующей линии. Как сообщает журналист Мигель Мартин Талавера, с уругвайцем уже состоялись переговоры, и футболист дал согласие на переход в Атлетико. Сумма потенциального трансфера может составить 50 миллионов евро. Тоттенхэм выиграл Лигу Европы. В Бильбао, в Испании, состоялся финальный поединок Лиги Европы, в котором встретились Тоттенхэм и Манчестер Юнайтед. Обе команды провели неудачный сезон в английской премьер-лиге, разместившись в нижней части турнирной таблицы. Однако в Лиге Европы англичанам удалось пройти в финал турнира. На протяжении всего первого тайма игра была равна, но перед перерывом мяч оказался в воротах Юнайтед. После навеса Сара Джонсон не сумел пробить, но мяч от Шоу срикошетил в нужном для лондонцев направлении и оказался в сетке. Гол записали на Джонсона. Вторая половина встречи проходила под аккомпанемент атак Манчестер Юнайтед. Шпоры после перерыва атаковали крайне редко, сконцентрировавшись на обороне. И, как следствие, лондонская команда удержала минимальное преимущество и стала победителем Лиги Европы. Благодаря победе в финале Лиги Европы над Манчестер Юнайтедом Тоттенхэм получил право играть в Лиге чемпионов в следующем сезоне. Кроме того, шпоры выиграли первый трофей с 2008 года, оборвав бестрофейное проклятие. Теперь Тоттенхэм наконец-то может похвастаться реальным трофеем, даже несмотря на 17-е итоговое место в сезоне в АПЛ. А вот Манчестер Юнайтед, который также провалил сезон, остался без Еврокубков в следующем сезоне. Дорогие зрители, а как вам финальный матч между 16-й и 17-й командой АПЛ в финале Лиги Европы? Напишите ваши впечатления в комментариях под этим видео. А тем временем главный тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморим может покинуть команду после провального сезона и поражения в финале Лиги Европы от Тоттенхэма. Тренер прокомментировал слухи британской прессы об своем увольнении с поста наставника МЮ. «Я не собираюсь говорить о будущем, сегодня нам нужно справиться с болью от поражения в этом матче.
Мы были лучшей командой, и ребята сделали все, чтобы выиграть игру. Но нам не повезло. Я всегда открыт. Если руководство и фанаты почувствуют, что я не тот, кто нужен, я уйду на следующий же день. Сейчас все зависит от руководства клуба. Я ничего не буду менять в своем подходе, заявил португальский тренер. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за ваш просмотр.